Добрый день, уважаемые подписчики! Сегодня у меня автомобиль Audi Q7 2007 года выпуска, двигатель 3.6 бензин, автомат, полный привод. Пробег на автомобиле 117 тысяч километров. Друзья приехали из другого города, автомобиль притянули, у них пытались сделать, заменили насос высокого давления, который на головке стоит, но так автомобиль нормально и не работает. Он заводится, он на холостых стоит, работает, все хорошо, горит чек. Чек, говорят, читали ошибки, сбрасывали, что-то еще там делали. Но по итогу результат какой? У него нет мощности. Трогаешься, все хорошо. Начинаешь разгоняться резко, он тупит и не едет, обороты поднимаются. В подъем он не едет, получается, приходится педалью газа играть. Сейчас прочитаю ошибки, посмотрю, что за ошибки, и попробуем с этим разобраться. Также при прогреве двигателя появляется какой-то свист. Запускаю двигатель. Вот хорошо видно, двигатель заводится хорошо. Сейчас свиста нет. Прогреваю. Пока просто подключаю сканер. Температура двигателя всего 20 градусов, еще холодный. И прочитаем ошибки. Шесть ошибок. Так, получается у нас P0458, P12A4, P2293, P2294, P0430 и P2401. Посмотрим. Я пойду на компьютере, посмотрю, на что ругается, но чувствую, я здесь не разберусь, потому что в электрике я, в электронике вообще не дока. Позвоню, попрошу товарища помочь. Ну, по итогу будем разбираться, будем смотреть, что и как. Сейчас прогреваю двигатель, и мне нужно показать свист, какой появляется при прогретом двигателе. Вот, при температуре 63 градуса легкий свист появился, при 64 сильнее, при 65 уже вот этот явный слышно. И он еще немножко увеличится. Вот явный писк. Писк со свистом. И по мере прибавления оборотов он не увеличивается. Хотя нет, наоборот, он уменьшается при добавлении оборотов. Ладно, ищу, разбираюсь, что это такое. Надо устранить, попробую попытаться. Что я первым делом сделал? Я первым делом скинул ремень генератора с помпы, потому что друзьям сказали: вам надо менять помпу, это свистит помпа. Но звук идет, мне кажется, не отсюда, а где-то как бы вот отсюда. Но его не... Вот определить именно место, откуда идет, непонятно. Но по итогу получается, что
все дело где-то с воздухом что-то. Воздух как будто подсасывает, не просто свист. Но им приговорили помпу. Помпу, говорит, под замену. И чтобы исключить это, я скинул ремень с коленвала, в сторону отвел. Здесь вот отлив под головку на 17. Сейчас заведу двигатель и будет уже понятно, в помпе это дело или не в помпе. Что им приговаривали. Я не думаю, что это помпа. А тут даже двигатель гонять не надо. Коленвал не крутит ничего, ни навесного, ни помпу, ни помпу, ни генератор, ни кондиционер. А свист все равно есть. Так что это точно не помпа и не навесное. Ставлю ремень на место. Дистанционно объяснили, как сделать. Взял старую цешку, нашел, поставил на ом. Так, вот она стоит. Снял снизу с насоса проводку, разъем. На контакты ставлю, а значения не меняются. Притом они не меняются как на выключенном, так и на включенном зажигании. Сейчас зажигание включу. Включил зажигание. И пробую на нем. Нет значений. Ни так, ничего не меняется. Хотя сама она рабочая. Все нормально. Ладно, зажигание выключаю. Товарищ говорит, что быстрее всего либо проводка, либо мозги. Надо, говорит, находить ИБУ, снимать разъем, прозванивать проводку, и тогда уже будет понятно, либо сам провод, либо блок ИБУ. Говорит, подожди пару дней, я приеду и все посмотрим. А со свистом лазил, вот отдает как будто вот здесь. Но он говорит, да, снимай клапанную крышку. Это точно клапан в клапанной крышке стоит. Вот здесь сзади, если посмотреть, вот он отлив. Внутри стоит клапан вентиляции картерных газов. Снимай крышку, меняй мембрану. Говорит, это точно свистит клапан. Говорит, уже проверено, знаем. Ну что, снимаю клапанную крышку. А чтобы снять клапанную крышку, здесь нужно снять впускной коллектор. А как я понимаю, смотрел впускной коллектор, чтобы снять, он там через рампу крепится, то есть рампа через коллектор крепится. Надо откручивать рампу и снимать. Ну, потихонечку делаю, потихонечку снимаю. Я снял вот эту накладочку. Здесь вот они, такие клипсы. Как их снимал? Аккуратненько подлазил, поддевал. Сначала эту сторону снял, потом вторую сторону снял. Проводку я отсюда выдергивать не буду. Здесь вот есть квадратные по бокам. Вот одна, вторая и круглые. Я выдавливаю вниз фиксаторы. Я сейчас один достану здесь. Вытащу, покажу, какие фиксаторы. Вот он один. А остальные я, когда коллектор сниму, вытащу. Вот он, это квадратный, это отсюда.
Потом их буду вставлять, вставлю. Ну, теперь можно катушки поднимать, вытаскивать. И я всю проводку вместе с катушками уберу. Чтоб катушки не мешались, не болтались, я их отсоединю и в сторону уберу. Они, по-моему, не прописанные, но я их все равно менять не буду, оставлю по цилиндрам. Снимаю. Катушки я поснимал. Теперь сплайн М10 12-гранный. Болты ослабил. Откручиваю болт впускного коллектора. Также здесь на выпускном коллекторе 2 болта ослабил кронштейна. А вот этот болт выкручиваю полностью. Снимаю эту трубку и вот трубка с коллектора отсоединяю. Все получается здесь. Коллектор ослабил, у меня кронштейн болтается. Коллектор пойдет наверх. Снимаю оба разъема с дроссельной заслонки и вот здесь с клапана. О. Ну а теперь снимаю воздуховод на дроссельную заслонку. Здесь разъем сниму для удобства, просто в сторону его уберу. Ослабляю хомут. Точно так же здесь. Воздуховод снял. Я снял здесь разъем, быстросъем, нажал его, отсоединил от клапанной крышки и вот здесь открутил болт. Но как я понял, надо было просто вот эти открутить от экрана полностью, и не надо было бы откручивать сзади болт. Но хотя, когда я сниму коллектор, там вот точно такой же кронштейн должен быть. Возможно, что просто этот держит экран, перекрывает выхлопной коллектор, чтобы не плавился воздушный коллектор пластиковый. Так, ну с этой стороны у меня получается все. Дроссельная заслонка целиком сойдет. Теперь все танцы с бубнами начинаются здесь. Здесь откручиваем везде, где что видим. 3 болта сверху и потом начинаются снизу. Но клемму аккумулятора надо будет быстрее всего снять и обесточить генератор, либо же снять с генератора провод и заизолировать его. Сейчас посмотрю, как я это буду делать. С этой стороны патрубок я вытянул. Просто вот на таких резиновых крючках туда вставляется, сзади и спереди. Также Torx T30 открутил 3 болта верхних коллектора. Вот я их вытащил. Теперь Torx T25 откручиваю саморез крепления щупа к коллектору. Вот он, саморез, кронштейн. Дальше мне надо откручивать снизу
снизу. Беру зеркало, беру фонарик вниз переставляю. Вот я открутил плюс с генератора, заизолировал его. Здесь снял клипсу и вот здесь разъединил клипсу. Все. Плюс отсюда идет. В принципе, его можно было и здесь открутить, но мне здесь просто лишний провод будет мешать. Я его убираю, и он мне уже не мешает. Вот так вот. Дальше я беру, подлажу, откручиваю болты снизу. Как откручивать уже тоже показывать не буду. Откручу и потом коллектор сюда немножко рампу оттягиваю снизу. Коллектор как бы приподнимаю и стягиваю его с рампы. Когда коллектор сниму, покажу, где крепится и как рампа его держит. Так, выкрутил я снизу 3 болта. Один болт, вот он, его видно. Я его даже здесь могу рукой вытащить. Вот он, М8 сплайн, М10. Раз, два и вот здесь 3. Но чтобы вот здесь к болтам подобраться, я открутил 2 самореза Торкс Т25. Один здесь и один здесь. Снизу прикручены к коллектору, держат вот эти трубки и шланги с клапаном. Ну а дальше нам надо подлазить, и он там нижнюю рампу немножко оттягивать на себя. Есть вероятность, что у нас побежит бензин. Антифриз я не сливал, с генератора я не отключал. Вот у нас идет вакуумная трубка на этот клапан на завихрителе. Я ее снял, в сторону отвел. Здесь 2 клипсы трубку держат. С клипс трубку тоже снял. Ну, в принципе, коллектор у нас... Все, коллектор у нас задышал. Так, получается, сейчас мне надо стянуть рампу. И с рампы стянуть коллектор. И все, его можно снимать. Все, я коллектор, получается, сдернул. О, бензин занял. Да, маленько бензин побежал. Проводку убираю. Коллектор приподнимаю. Не увидел. Еще один болт крепления коллектора вот за натяжным роликом. Торкс 130. Может, и сзади такой есть. Сейчас сзади посмотрю. Сзади я такого не увидел. Кто так придумал рампу ставить?
А вот теперь смотрите. Вот они, 3 уха. Вот они, 3 крепления болта. И вот те уши одеваются на рампу, вот на эти места. Получается, рампу я сдернул с форсунок. Форсунки остаются в головке. Вот они. Форсунки стоят. Здесь рампа. Рампа. Только можно попробовать открутить сверху, чтобы ее снять. Гайку. Но есть вероятность потом ее не закрутить. Хотя. Ну-ка попробую. Сколько на 14? Видели, я даже усилия не приложил. Она отошла. Но ничего здесь не бежало. Видать, ребята, когда насос меняли, ее так прикрутили. Вот рампу шевелю. Да, все отошло. Все отошло. Ну вот потом поставить. Ну, в принципе, что? Рампу можно и снять. Можно и снять. Вот разъем скинул. Рампа выйдет. Вот она. Мне ее до конца снимать все равно не нужно. Я потом на место прикручу, но зато мне будет теперь легче поставить коллектор обратно. Вот там бензин продолжает капать. Одену заглушку. Пока искал заглушку, бензин перестал капать. Все, там все нормально, все сухо. Хотел показать, смотрите, на клапана. Сейчас. В каком состоянии клапана? Они мокрые. Надо спросить, какой расход масла в автомобиле. О, картина маслом называется. Перекрывает. О. Пробег 117 тысяч. Пробег реальный, не мотанный. Хоть машина и 2007 года, но пробег небольшой. А вот поршневая-то вот такая. Так, ну ладно, что? Здесь с этим понятно все. Рампу я потом поставлю и наживлю. Здесь болты через рампу проходят 3 штуки. Вот этот я болт не увидел, открутил его последним. Ну и 3 болта сверху у нас. Сейчас коллектор закрываю, окна, продуваю свечные колодцы, продуваю клапанную крышку и по периметру все болты откручиваю. Здесь вот сзади один болт. Да нет, нормально, и до него тоже можно долезть. Сниму крышку и сниму этот клапан. Вот круглый фиксатор, вот квадратный фиксатор. Вот проводки сверху от этой. Продуваю. Еще я говорил, болт открутил. Вот экран держит. Я сначала открутил вот этот болт нижний. Надо было вот этот верхний откручивать. Эти 2 болта коллектор держит, а этот болт экран держит. Это я все правильно, что ослабил, отошло. А этот заворачиваю на место.
сразу его притягиваю. И еще я два шланга вот эти отсоединил, их сверху видно. А вот этот маленький снизу, вакуумный, его не видно. Вот его еще потом отсоединил с коллектора. Поэтому здесь 3 шланга. Ладно, продуваю, откручиваю и снимаю крышку клапанов. Открутил я 17 болтов. Поддеваю крышку. О, ее даже поддевать надо. И снимаю. Ну и чтобы здесь пока не пылилось, закрываю. Все. Идем смотрим. Снимаем клапан с крышки. Спрятали клапан под крышку. Вот он. Здесь откручиваем крестовой отверткой самореза. На крышке отложения сильные. Надо спросить, на каком масле ездят и как часто меняют. Так, 3. Поддеваем и достаем клапан. Так, как же ты, родной, здесь? Резиновая, силиконовая прокладка. Ее, в принципе, можно даже и не заказывать. Все грязно. Я ее сниму, а сам клапан и крышку в мойку отправлю. Надо отмывать все это. Все очень грязно. Я просто хочу снять крышку клапана и посмотреть, что там с мембраной. Вот такая вот прокладочка. Так. Все загажено. Грязно, очень грязно. Так, родной, где ты здесь? О, зашевелилась.
эта сторона. Клапан не порванный, клапан целый. Отправляю в мойку. Откручиваю, снимаю жабо. 2 гайки открутил. Сейчас снимаю, скидываю, чтобы подлезть до проводки. Снял дворники, снял жабо. Там грязи полно. Вот у нас ЭБУ. Я его здесь вытащил из защелок. И здесь 4 обрывных болта. Я их болгаркой распилил. Эти 2 я открутил. Вот один выкрутил, второй крутится. А эти 2 я не могу открутить никак. Всякое разное. Я сейчас вот этот откручу. И попробую снять. Если не получится, я просто обрежу тогда ее. Вот это неудобное место. Все, я вот здесь снял этот кронштейн. Фиксаторы отодвигаю с одной и с другой стороны. Снимаю ЭБУ и прозваниваем проводку. Все, отсоединил. Также здесь вот открутил массу, клеммы поснимал, зачистил их. Лишним это точно не будет. И на место прикручиваю. Все. Провода, массу на место прикрутил. Гайку также изнутри, где она прижимает, ее тоже зачистил. И болт снизу, где ложатся провода, тоже зачистил. Сейчас иду, поставлю новую мембрану. Ту мембрану посмотрели, она действительно порвана. Чуть-чуть ее надавили, она разорвалась. Там даже дырочки по кругу есть, сейчас покажу. Новая силиконовая мембранка, ее поставим. А это вот ее потянули, она порвалась. А вот если здесь посмотреть, вот он, вот дырочка есть. Где-то здесь еще дырочка. Она и давала ошибки. Все, больше нету, не видно. Ну, пришло время. Беру новую, устанавливаю. Крышку все отмыл. Сюда заправляю. Закрываю. И устанавливаю крышку клапанов. Единственное, тут надо правильно установить мембрану, потому что она идет через пружину. И чтобы она везде легла, ее зажало вот этой крышкой. Надо равномерно все это опускать и равномерно зажимать. Вставил мембрану, крышку защелкнул. Так подумал, что вот эта дышалка у нас как раз, когда мембрана рвется, она снаружи, вот оно отверстие, наружу выходит над этой трубкой, вот оно отверстие. И вот это отверстие через прокладку там соединяется с ними, начинает сопеть. Вот свист как раз отсюда и шел. Сейчас одеваю сюда шланг, подходящий по диаметру, и проверяю мембрану, чтобы правильно ее установил. Слышно, подсоса воздуха нет, клапан внутри на пружинке работает. Мембрану установил правильно. Ну а теперь можно устанавливать прокладку на место. Плоским вовнутрь, полукруглым наружу. Я ее силиконом сейчас смажу, чтобы она зашла. Выступает она прилично. Ничем ее мазать не нужно. Я имею в виду герметиком. И устанавливаю на место.